Ну і останнє запитання, хоча я вже анонсувала останні запитання три, три, три питання тому. На вашу думку, чим закінчаться мінські переговори і чим закінчиться це перемир'я? І, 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 і чи буде це перемир'я довгим? І, ну, ваші прогнози? Ну, Здесь мені якраз сложно спрогнозувати. силы нарастила, и украинская армия силы нарастили ДНР. В пустую долго бряцать оружием не получится. Мы слышим риторику и усиление интереса уже по восстановлению Донецка в рамках административных границ, и это уже говорят, даже Ходоковский в музыкальной школе об этом заявил uh -huh. в Донецке, то видать, эта риторика это уже не запугивание, это уже там, руководство к действию. Будет мир, перемирие. Ровно до тех пор, когда одна из сторон не почувствует, что она сможет это перемирие нарушить и получить свои дивиденды. Я думаю, обе стороны согласны с тем, что надо перемирие. А потом, неожиданно собрав силы, либо одна сторона попытается атаковать, либо другая.